Дмитрий Бутович сразу после финальной игры команда «Импульс» по пенальти в очень хорошей игре победила команду, команду «Малахит». И обе команды показали прекрасную игру, но хотелось бы, как бы чтобы Дмитрий поделился впечатлением вообще о пути команды в этом турнире. Ну, смотрите, команда тяжело начинала, потому что тренировочного процесса нет. От этого много брака в игре. Но с каждой игрой добавляла, добавляла и пришли ну, к очень, я считаю, неплохой игре. Сегодня игра складывалась, в принципе, равно. Я считаю, что в первом моменте, в первом тайме импульс владел. Ну, больше, наверное, инициативы, больше моментов создавал. Во втором тайме Малахит больше создавал. Ну, в целом, мне кажется, очень хороший финал получился, очень достойный. Э -э, Супер-гол, когда сравнял счет э -э -э, Эдуард Карасюк. Это гол, который по красоте своей может претендовать на лучшие, может его включить в лучшие аллы чемпионата Харьковского. Ну, я думаю, стоит, потому что человек зрячий ударил в девятку. Вообще. Вот в вашей команде есть игроки, которые неоднократно играли на высоком уровне, и это Масюк, и Виталик Мартынин. Мартыненко, да, и Женя. Беляев. Нет. И... Пугач. Пугач, Вени, Беляев. Да. Скажем так, насколько реально, чтобы они показывали свою лучшую игру, восстанавливали форму? Может, вы все-таки начнете хоть одну тренировку какую-то? я так понимаю, что, в принципе, проблема с залом сейчас, потому что как бы задавались таким вопросом. Но, ну, вообще, как бы, ну, какую лучшую форму? Лучшая форма в 25, наверное, когда людям уже под 40, уже, наверное, хотя бы поддерживать. Но есть. у них такой низкий вес. Что они могут. Могут, могут? Нет, у нас, ну, я бы не стал выделять кого-то конкретно. Я считаю, что, в принципе, вот если брать сегодняшние, ну, вообще вот последние игры, больше, наверное, как команда проявила себя и показала очень достойную игру. Как мне кажется, не, но ну, у многих игроков чувствуется универская подготовка, классическая футзальная игра и, э, в общем-то, все возможно в любой момент э, как бы показывать игру. И вы, вы достаточно э, в хорошей лиге и хорошего уровня, как вы считаете, если я хоть считаю, немножко? Я, я считаю да. Я считаю, что отсутствие тренировочного процесса не на пользу команде идет. Но... Так, а так. Ну, мы поздравляем вас с победой, ждем на награждении и э, как бы рады и команда Импульс всегда представляла на такие э, интересный коллектив и мы рады, что она живет, существует, играет. Да, спасибо. спасибо.